Я житель Макеевки, проходящий службу в ДНР. По причинам я пошел служить, потому что меня забирали четыре раза на подвал в обоп, в комендатуру. забирали и проводили беседы, били о том, что я не служу антитеррористической группе ДНР. Ушел с ДНР, потому что в городе процветала грабеж, отжим машин. Всех забирали людей на подвал, то есть как бы, кого забирали на подвал, тоже как бы заставляли идти воевать. Я видел в городе не было, я уже не видел никаких ни перспектив, ни работы, ничего не было. Это люди, которые не без определенного места жительства, которые нечего терять, у которых нет ни денег, ничего и которым уже на все все равно. Отжим машин. Отжим техники, разбойные нападения, продажа оружия за копейки. Кто хотел, тот мог купить. Местный житель, да, если ему надо, то смогли купить кто угодно. Мог купить. Ну вот в момент я помню, что за 200 гривен РПГ продавали. Я не видел в городе уже никаких преимуществ, ничего, потому что там только все ограбили, забирали, и там нет, и не Ни работы, ничего. Збір та до документування участі особи, яка проходила службу в силовому блоці терористичної організації ДНР, та приймала участь в бойових діях проти військовослужбовців Збройних Сил України, за матеріалами, які вдалося зібрати оголошену підозру даній особі за частиною 1 статті 258 Прим 3 Кримінального кодексу України.